Друзья, привет из Дубая! Мы сейчас вместе с вами будем распаковывать новые Ибанезы, которые к нам пришли буквально вчера вечером. Но прежде чем мы начнем распаковывать, подпишитесь, пожалуйста, на наш канал, если вы еще не подписаны. И порекомендуйте его друзьям, кто интересуется гитарной музыкой или вообще музыкой в целом. У нас здесь много всего интересного уже есть и будет, поэтому поддержите нас подпиской, поддержите нас лайками, дизлайками, комментариями, чем угодно, как это делается в YouTube. Нам это очень важно, особенно сейчас на первых порах. Итак, поехали смотреть распаковку. Привет, друзья, это снова я, и случилось непоправимое. Я захламил магазин, но все для того, чтобы открыть вот эти великолепные 4 гитары Ibanez, которые мы сейчас с вами быстренько посмотрим, потому что они супер интересные, особенно последние. Итак, погнали. Первая гитара — это подписная модель Ichiko Nito. Это совершенно лютый тип из Японии. Как все современные гитаристы, они, конечно, все очень техничные, он не исключение. И все, кстати, имеют подписные модели. Что у нас здесь? У нас здесь корпус из дерева, который называется Niato. Азиатское дерево, оно часто используется в малобюджетных или в гитарах среднего бюджета как замена махагону. Здесь подписные датчики Ichiko Nito синглы. Традиционная стандартная распайка, то есть 5 позиций. Здесь neck, потом neck middle, отдельно middle, эти два и бридж. Ну, то есть обычная стандартная стратовская распаечка. 6-болтовая тремоло. Смотрите, здесь очень интересно сделан. Ручка тона находится на плашке с входом. Ну, то есть это интересное еще решение, дизайнерское. Локовые колки Goto здесь находятся. И что очень интересно, здесь вот эти вот инлеи, точки, которые указывают на лады, они люминесцентные, то есть они светятся в темноте. Вы можете играть в кромешной тьме и будете ориентироваться по грифу. В общем, вот такая вот гитарка. Это малобюджетная гитара, недорогая, соответственно, для всех фанатов техничных молодых гитаристов из Японии очень рекомендую. Поехали дальше. Итак, друзья, следующая гитара, она идет вот в таком вот чехле, что говорит нам о том, что это не японец, но такую гитару вы уже могли видеть у нас, потому что это подписная модель Энди Тиммонса, только индонезийской сборки. Мы уже привозили такой японский инструмент в кейсе, это Индонезия. Вообще, кто не знает, Энди Тиммонс достаточно такой известный сессионный и концертный гитарист старой школы еще. Он играл со многими людьми, Пол Стэнли, Эйс Фрейли, он играл с G3 в каком-то туре, он был концертным директором и продюсером Оливии Ньютон-Джон, и сам по себе он очень классный, самодостаточный гитарист. Здесь стратообразная гитара, 3 звучка DiMarzio, переключатель, который делает из хамбакера сингл, соответственно, 5 позиций, вы можете играть либо на 3 синглах, либо на хамбакере, то есть эта гитара достаточно универсальная, вы ее можете спокойно взять себе как студийный инструмент и играть в различных стилях. Что еще здесь? Локовые колки Goto японские. Люминесцентные, кстати, тоже точки, как на предыдущей гитаре. Соответственно, в условиях темной сцены вы можете спокойно ориентироваться по грифу. И печеный клен. Печеный клен на грифе, соответственно, он знаменит тем, что в условиях измененной влажности, когда она скачет туда-сюда, эти грифы ведут себя достаточно уверенно. В общем, стандартный такой страт, классно подойдет для работы в каверах, классно подойдет для студий. Из-за альтернативной распайки вы можете из него вытащить огромное количество разнообразных звуков и играть в различных жанрах. Очень классный в обхвате гриф, соответственно, максимально универсальный инструмент с брендовым чехлом. Итак, поехали дальше. Так, ну что, поехали дальше. Дальше у нас идут японцы, и книжка, которая лежит в кейсе, говорит нам о том, что это не просто японец, это кастом-шоп японец. И здесь господин Киятака Ямада, или Ямада, поставил свою подпись, что говорит о том, что гарантия качества, она на высоте. Давайте книжку отложим, и я вам покажу эту чумовую гитару. Конечно, невероятно они делают, и работа по дереву, и все вот эти кантики, и все вообще деталь, вот куда ни посмотри, это все сделано очень классно. И гитара, кстати, достаточно тяжелая, мне кажется, килограмма 4 она весит. В общем, здесь что у нас? Здесь у нас кленовый топ 4 мм, сверху вот такого бордового цвета, японская золотая фурнитура. Здесь 2 хамбакера DiMarzio, причем этот хамбакер DiMarzio Air Norton, он выглядит как сингл. И здесь
есть особенность распайки, что в 5-й позиции он работает как обычный хамбакер, а в 4-й позиции он работает как хамбакер, только 2 сингла запараллелены. Соответственно, что нам это дает? Нам дает это более такой хрустящий, более близко к синглу звук, но в то же время бесшумный. Соответственно, если у вас есть определенные задачи музыкальные, вы можете использовать его либо в стандартном режиме, либо в запараллеленном. Что делает эту гитару? Опять же, достаточно универсальный. Ну и, конечно же, вот эти вот точки, они здесь тоже, как и на предыдущих гитарах, флуоресцентные, то есть светятся в темноте. В общем, короче, инструмент безумно красивый. Вот это вот древо, которое здесь по всему грифу идет, тоже известная ибанезовская история. На Steve Vai могли это видеть на предыдущих кастом-шопах, которые мы показывали. В общем, короче, невероятный инструмент, 24 лада, скорострельный, универсальный и, самое главное, красивый. В комплекте идет, конечно же, мультитул и стрэп-локи тоже золотого цвета. Так что, господа, друзья, заказывайте в единственном экземпляре. Поехали дальше, последняя гитара осталась. Друзья, ну и последняя гитара, последняя из сегодняшней поставки, это то, о чем я Сашу просил лично, потому что я очень люблю этого артиста, эту гитаристку. Это подписная модель Ларри Базилио. Ларри Базилио — бразильская гитаристка. И, ребята, это просто восторг. Она очень сильно выделяется на фоне всех остальных артистов, потому что она сочетает в себе все, и технику, и музыкальность, и староверские традиции игры, и какую-то инновацию в том, как она мыслит. В общем, ребята, цените на YouTube Ларри Базилио. И тот факт, что, например, она записывала альбом, на котором принимали участие такие ребята, как просто монстры, как Винни Колаюта, Грег Филлингейнс на клавишах, Натан Ист на басу, говорит о большом респекте со стороны титанов музыкальной индустрии. Джо Стриани приглашал ее принять участие в G4 в 2019 году. Она джимовала со Стивом Ваем, она открывала для Энди Тиммонса, опять же. В общем, короче, просто чума. Ее ролики на YouTube, они покорили мое сердце. Но еще покорило мое сердце, конечно, внешний вид этого инструмента, потому что вы просто гляньте. Она, кстати, красит губы в этот же цвет, и это выглядит просто стильно. Вообще любой музыкант, я считаю, он должен выглядеть стильно. Об этом еще Стивен Тайлер говорил в своей книге. Но вы просто посмотрите. Вы посмотрите на эту красоту. Ну, это прям стиль, понимаете? Это стиль. Печеный клен на грифе, колки Гота японские, здесь подпись Ларри Базилио, болт на 4 винтах, здесь подписные датчики, ее тоже золотая фурнитура, японская тремоло, и здесь тоже очень-очень много вариантов распайки. Вы можете посмотреть, или я сейчас скрин экрана приложу, как это работает. То есть в выключенном состоянии это работает как обычная HSS-ная история, а в включенном вы можете использовать здесь 2 сингла как хамбакер. Вы можете поставить позицию, где этот хамбакер работает на отсечке как сингл, и работают нековые и бриджевые одновременно. В общем, это максимально универсальная распайка и гитары, как универсальна сама Ларри Базилио. Джамбо лады, 22 лада, в общем, и такой телеобразный корпус. В общем, живую это выглядит невероятно. Я бы с удовольствием играл на такой гитаре. Я очень люблю стильные инструменты всяких необычных цветов. В общем, друзья, Ларри Базилио тоже приехала к нам вот в таком вот прекрасном кейсе с таким прекрасным цветом. Забирайте ее, потому что, ну, это гитара мечты, конечно. 4 вот таких вот классных Ибанеза. Наша коллекция подписных инструментов становится все больше и больше. Соответственно, пишите нам, заказывайте и давайте общаться. Ведь Guitar Store — это магазин, в котором мы знаем про гитары практически все. Пока!